Я, кстати, обратила внимание, что на самом деле классные бренды, которые заботятся о своей репутации, они как раз-таки стараются делать вещи, чтобы они дольше служили. То есть у них нету этой погони за быстрой сменяемостью, чтобы быстрее покупали. Она уже это в стоимость заложена, и даже многие, бренды им дают возможность при незначительных каких-то дефектах прийти и поменять обувь. Ну, это где ты покупал, естественно. У нас в России такого нету, поэтому ее в любом случае приходится ремонтировать.